Расскажу про каминный набор и объясню, почему именно этот и почему мне и клиентам он так нравится. Дело в том, что он совсем небольшой, и многие, видя его, думают, что это как-то несерьезно. С другой стороны, современные печи и камины имеют очень небольшое пространство внутри топки, и поэтому с помощью большой кочерги и большого совка там внутри убираться совсем неудобно. Поэтому я рекомендую брать каминные наборы для современных печей с небольшими элементами. И их не нужно слишком много. Здесь все необходимое. Кочерга, совок и щетка. Щипцы, как правило, для современных каминов практически не нужны. И, соответственно, большие наборы, они больше подходят для печей глубоких, для банных, допустим. Но для каминов и печей современных больше подходят, конечно же, вот такие маленькие и аккуратные наборчики.